Если ты думаешь, что людей сложно понять, ты просто смотришь не туда. Потому что люди почти никогда не скрывают, кто они есть. Они просто надеются, что ты не обратил внимания. Сегодня мы поговорим о том, как раскусить любого человека, не играя в психолога и не задавая лишних вопросов. Первое, что нужно понять, люди говорят правду не словами, а поведением. Слова – это витрина, поведение – это склад. Если человек говорит одно, а делает другое, верь тому, что он делает. Всегда. Хочешь понять человека? Посмотри, как он ведет себя, когда ему ничего не нужно. Не когда он старается понравиться, не когда он в выгодной позиции, а когда он расслаблен и не ждет оценки. Именно там проявляется его настоящий характер. Второй момент – как человек реагирует на отказ. Скажи «нет», спокойно, без оправданий. И посмотри. Уважает – значит уважает тебя. Давит – значит уважает только выгоду. Обижается – значит привык получать желаемое через эмоции. Отказ – самый быстрый фильтр людей. Третий признак – отношение к слабым. Как человек разговаривает с теми, кто ниже по статусу, кто ничего не может ему дать. Там нет масок, там нет нужды играть роль. Если человек груб, высокомерен или пренебрежителен, будь уверен, рано или поздно ты окажешься на этом месте. Четвертое – умение брать ответственность. Обрати внимание, как человек говорит о своих ошибках. Если во всем виноваты бывшие, родители, обстоятельства, система, перед тобой человек, который не управляет своей жизнью, а значит, он не будет управлять ни отношениями, ни обещаниями. Пятое – как человек ведет себя в ситуации неопределенности. Когда нет четкого плана, когда нужно подождать, когда не все под контролем. Кто-то суетится, кто-то начинает давить, кто-то паникует, а кто-то просто ждет и наблюдает. Последний тип – самый опасный и самый надежный. Шестой момент – реакция на чужой успех. Если человек искренне рад, он уверен в себе. Если обесценивает, шутит с ядом или сразу сравнивает, он живет в конкуренции даже когда ее нет. Такие люди редко бывают союзниками, чаще временными попутчиками. Седьмое – как человек относится ко времени, своему и чужому. Постоянные опоздания, нарушенные договоренности – я забыл. Это не про занятость, это про приоритеты. Если человек не уважает время, он не уважает границы. Восьмое – последовательность. Самый недооцененный признак. Неважно, что человек говорит сегодня, важно, что он повторяет месяцами. Люди меняют слова легко, поведение – редко. Девятое – как человек ведет себя, когда чувствует власть. Дай человеку чуть больше контроля, и ты увидишь его настоящего. Кто-то становится спокойнее, кто-то жестче, кто-то мелочным. Власть не портит, она проявляет. Десятое – отношение к тишине. Люди, которые боятся пауз, часто боятся себя. Им нужно заполнять пространство, говорить, объяснять, доказывать. Тот, кто спокойно выдерживает молчание, обычно понимает больше, чем говорит. Важно понять одну вещь. Чтобы раскусить человека, не нужно быть умным, нужно быть внимательным. Большинство сигналов лежат на поверхности, мы просто игнорируем их, потому что хотим верить в удобную версию. Люди редко обманывают намеренно, чаще они просто показывают, кто они есть, а ты сам решаешь, замечать это или нет. И еще, если ты хочешь лучше понимать других, научись сначала понимать себя. Твои реакции – лучший индикатор. Если рядом с человеком ты постоянно напряжен, оправдываешься или сомневаешься, это уже ответ. Самое сильное в умении раскусывать – это не контроль над другими, а способность не вляпываться в неподходящих людей, не объяснять, не переделывать, не спасать. Просто видеть и делать выводы. И финальное. Ты не обязан разоблачать людей, не обязан выводить их на чистую воду, не обязан побеждать в психологических играх. Достаточно одного – понять, кто перед тобой, и решить, нужен ли он в твоей жизни. Потому что самый высокий уровень контроля – это не влияние, а выбор, кого подпускать ближе.